Привет всем, друзья! А вы знали, что можно сделать из двух консервных банок камин, в котором можно даже будет обогреться? Обратите внимание, банки должны вставляться друг в друга и не выпадать. Прежде чем изготавливать самоделку, все этикетки с банок нужно снять. Отрезать крышку. На дне небольшой банки маркером поставить множество точек. По намеченным точкам сделать множество отверстий. В нижней части сбоку другой банки нарисовать прямоугольник. Нарисованный прямоугольник вырезать. Маленькую банку заполнить камнями. Банку установить на вторую банку. Небольшую свечку приклеить к стаканчику. Поджечь фитиль. Через вырезанный прямоугольник свечку поставить в центре дна. Теперь нужно подождать какое-то время, чтобы свечка нагрела камни, и камни начнут отдавать тепло. Вот таким очень простым способом я сделал походный камин для палатки. А если таких каминов сделать побольше, то и небольшую комнату можно будет обогреть. Кому такая хитрость идеи для самоделки понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.